Где точно нужна визуализация в проекте? Это самые маленькие помещения и помещения, где есть необычное сочетание цветов. В нашем случае это взрослая спальня, площадь 13 квадратных метров. И изначально мы предложили заказчику сделать полностью бордовые стены и потолок, на что он отреагировал, конечно, скептически. Но когда мы нарисовали второй вариант, где у нас темно-зеленый потолок и добавились пестрые обои в сочетании этих сложных цветов, разбавили это цветом ДСП и декором, все сложилось, и мы согласовали визуализацию. Все благодаря тому, что заказчик в конце увидел понятную картинку, которая ему понравилась.